назвала. Воскушеньку-душеньку разбудишь. Неужто ей слышно? А как же не слышно? Это ты, говорится, за день намаешь, ты не просыпаешься. А Марфушенька-душенька целый день подремала, дремка не ломала. Теперь она самую бесшумную душорка проснуться может. Иди-ка. Здесь и вязать будешь. И Марфушеньку-душеньку не разбудишь. Здесь месяц светит ярко. И не слышно, и не жарко. И чтобы к первым петухам второй челочек готов был, и то тебе всю кузов повыдергивают. Пожалей меня, Петя, Петенька. Не осталось следов до Петенька. Пожалей меня, Зорька ясная. Пожалей меня, солнышко красное. Погоди, пока кончу вязать. Не то будет мне наказание. Мачеха все козы повыдергивает. Каждому кланяется, голова отвалится. бойся меня, милая, подивись на меня, пригожу. Ну, чем не хорош? Некогда мне с тобой разговаривать. А чем ты занята? Может, пень поливаю. И долго ты его поливать будешь? До тех пор, пока на нем цветы не расцветут. Цветы? Зимой? Мне так мачеха приказала. Ох, и злющая, видать, у тебя мачеха. Да нет, обыкновенная. Ну, а звать-то тебя так? Настенька. Настя. А кричат все по-разному. Батюшка родимый Настенькой. Настенькой. Сестрица Настикой. Мачеха, ведьмы проклятый, да змею подколотный. Настенька, а выходи за меня замуж. Ишь, какой быстрый. А чем не жених? Ни косой, ни рябой. Верно. Вот только я тебе не пара. Почему же? Хвастаться не умею. Вот. Да разве я хвастаюсь? Да я вот все могу. Да ну? Ну да. За сокой неплохой, и в бою не стою. И плесун, и работник, и рыбак, и охотник. Видишь того медведя? Я его сейчас одной стрелой уложу. Нет, нет, не надо, у него же детки малые. А подумаешь. Мы Юлину косу подряд спрячем. Ну ладно, спрячь! Здравствуйте, гости дорогие! Проходите, будьте как родные! Уж моя-то доченька ей что день, что ноченьку. Целые сутки шьет и вяжет, слова лишнего не скажет. А утром чайник опять, она уже печку точит. Так кухарь, жарь ты варь, а как вынуть полдна накроет на стол. Матушка, это уж лишнее. Слыхали вы, у вас и вторая дочка имеется? Да. Ой, да люди соврут, недорого возьмут. А у маленькой дочка одная. Одна, не родная. Вот. А мой сынок пирожки с мясом очень любит. Да побольше. Побольше. Я тоже. Сейчас люблю, гости дорогие. Натя, Натя. Ты что, та самая, не родная? Вот наше решение. Кому рожь, кому пшеница, а он парень молодой. Хоть сейчас готов жениться. Не на этой, а на той. Настенька, которую зовут. Маманя! Забирайте дровни, наконец-то твои дровни. Тебе лучше жениха найдет. Садите на вас. Я вас муженьку сватаю, а все смотрят на леску проклятую. Отведи ее в леске глотную, сгодную, подколотную. Слушай, мамушка, боже, я думала, что я тебе пирожочку дам, боже. С мясом? С мясом. Нет, доченька, пусть эта старуха мне со свету живет, пусть могилу забудет, но я тебя не пропущу. Что же делать? Доченька, я пойду поговорю с ней. Изведет она тебя, батюшка, поездом заезд. Прощай, не поминай, не... Шубку красивую. даже посох мой заморозить не может. Хотя сила там сильная, морозильная. Но если кто другой коснется, никогда не проснется. Так что не трогай, лампочка. Ладно, пойдем ко мне в терем. Гости желанных будешь. Ой, а посох ты, Морозушка! А посох ты, батюшка! Ой, посох-то я забыл. Ой, что же это я натворил? Ой-ой-ой. Вот дурной, голова с дырой. Ой-ой-ой. Как же спасать? Настенька! Настя! Настенька! Как же я сплоховал! Только и думал, что похвалялся перед тобой. Наказан я теперь. Если бы я знал, как помочь тебе. Иванушка! Настенька! Иван, за дом ли стою, даровал я тебе от заклятия освобождения. Настя, для тебя у меня тоже гостиниц есть. Спасибо тебе, Морозушка. Спасибо тебе, батюшка. Да нет. Ладно, родимые, пора и нам домой. Тот, кто хорошим был, найдет себя. А тот, кто зло творит, провел его.